1 Тимофея, 6 глава, мы читаем с 14 стиха. «Соблюсти заповеди чисто и неукоризненно, даже до явления Господа нашего Иисуса Христа, который в свое время откроет блаженный и единый, сильный Царь, царствующий, и Господь, господствующий». О ком идет речь? О ком идет речь? О ком идет речь? Скажи: слава Иисусу! Аминь. Он все для нас. Единый, имеющий бессмертие, который обитает в неприступном свете, которого никто из людей не видел и видеть не может. Ему честь и держава во веки веков. Аминь. Написано, что Бог обитает в неприступном свете. То свет насколько могущественно, что никто и ничто не может приступить туда. Приблизиться можно, но войти туда невозможно. Давайте прочтем еще другое местописание. 1 Иоанна, 1 глава, мы читаем с 5 стиха. «И вот благовестие, которое мы, это апостол Иоанн говорит, свидетельство. Вот благовестие, которое мы слышали от Него, то есть от Иисуса Христа, когда они были вместе, Он учил их. Это благовестие мы возвещаем вам, что Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Скажи: Бог есть свет. Скажи: Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Аминь. Давайте прочтем еще одно местописание. Бытие, 1 глава, мы читаем с 1 стиха. Бытие 1:1. В начале сотворил Бог небо и землю. Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездной, и Дух Божий носился над водой. И сказал Бог: да будет свет, и стал свет. И увидел Бог свет, и он хорош. И отделил Бог свет от тьмы. Скажи аминь. Мы прочитали 3 местописания, отличающиеся друг от друга по видимости. Поэтому наша тема называется «Божья жизнь и свет». Это продолжение то, о чем мы говорили в прошлый раз. Божья жизнь и свет. Мы подойдем к этому вопросу с другой стороны. Смотрите. В Тимофея написано, что Бог, Царь царей, Господь господствующий, Он пребывает в неприступном свете. Он там живет. Пребывает в неприступном свете. И туда никто и ничто не может. Приблизиться можно, а приступить войти невозможно. Нельзя. Что это за свет такой? Куда можно? Невозможно приступить. А где вообще этот свет находится? Когда мы читаем Иоанн, 1 Иоанн 1:5, мы читали, да? Там написано: вот Евангелие Иисуса Христа. Иисус Христос учил нас свидетельство и сказал нам, что Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Подождите. Бог, написан в Тимофее, что Он живет во свете, находится в свете. А Иисус сказал, Иоанн говорит, что Бог есть свет. Стало быть, что Бог есть свет, который живет где? Во свете. Слушай меня. Хорошо. Если Бог, как личность, есть свет, и Он живет в место, которое называется во свете, это значит, что по человеческой логике получается тогда Бог отдельно, и это место тоже отдельно.
Бог пребывает во свете, и Бог есть свет. По человеческой логике стало быть, как будто Бог есть свет, и Он пребывает, живет в месте, которое называется свет. И в это место туда невозможно приступить. А по сути не об этом говорится. Потому что место, которое называется неприступном свете, и Бог, который есть свет, это одно и то же. С одной стороны, Бог есть свет как личности, в то же время Он есть свет как место. Вы со мной? Сначала, когда мы читаем, нам может казаться, речь идет о двух вещах. Бог, который есть свет, и место, которое является светом, как место. Куда Бог, пребывает. Бог не может пребывать в какое-то место, которое вмешает его, если это место не является он сам. Бог не может жить в месте, которое вмешает его, если это место не является частицей его самого. Поэтому, чтобы Бог жил в человеке, Он должен был создать человека как дух. И только тогда Он может вселиться в дух человека. Поэтому Он не может вселиться туда, место, которое не имеет его частиц или которое не является Он сам. Вы со мной? Хорошо. Итак, то есть место неприступного света, который говорится, и Бог, который есть свет, это одно и то же. Это значит, что Бог – это свет, и притом Он является неприступным для творения. Мы не можем войти туда. Или мы не можем войти в Боге. Вы скажете, как? Мы же вошли в Боге. Если мы вошли туда, как вы думаете, что мы давно сгорели, и мы превратились в ничто. Дальше мы читаем, когда Бог начал создавать мир, мы читаем в Бытие 1:1, с 1 стиха. Написано, и Бог сказал, да будет, что свет. Первое, что Бог создал в нашей вселенной, это свет. И при том, Он вытащил это себя, Он сказал слово, да будет свет. И Дух Божий, который носился над водами, прихватил это слово и родил что? Свет. Что это за свет? Итак, Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Бог есть свет, и Он является неприступном свете, и Он тут создает свет. И написано, Он теперь отделил этот свет от тьмы. То есть тьма существовала. А почему-то написано, что Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Значит, тьма существовала вне Бога. Правда, да? Потому что в нем нет никакой тьмы. Поэтому тьма, говорится в Бытие, существовало вне Бога. Если что-то существовало вне Бога, которое не есть Бог, значит, это было сотворено. Иначе тогда тьма тоже Бог. Если что-то существовало вне Бога, да, в то время, когда говорится, что Бог начал создавать наш мир, вне Бога уже существовали что? Тьма и вода. Мы-то знаем, что тьма и вода – это не боги, равно Богу. Чем более Бог есть свет, и в нем нет никакой тьмы. То есть эта тьма существовала вне Бога, значит, эта тьма когда-то была сотворена. А если было сотворено, есть только один Творец. Кто создал это? Бог. То есть тьма и вода, в Бытие мы видим, что эти вещи уже существовали. Это значит, что наш мир – это не первый мир, который Бог начал создавать. Если Он что-то создавал, вода, тьма, значит, это намек на то, что до этого, до нашего мира, Бог имел дело с чем-то еще, с кем-то еще, который где-то существовал, как его тоже творение. Но из всего, что было, скорее всего, Он оставил только две вещи. Вода и тьма. Поэтому Он сказал, да будет свет. И появился свет среди воды, да,
и внутри тьмы. Слушайте меня, пожалуйста. Был свет и была тьма. И тьма и свет, они жили вместе. Пока Бог не сказал, теперь мы отделяем, вы меня слышите? Это Библия, которую вы читаете. Я отделяю, что? Свет от тьмы. Слово отделение означает, они до этого были вместе. Ты можешь представить, как свет и тьма вместе? Это просто невозможно. Я к чему-то веду. Мы потом перейдем к нам. Свет и тьма вместе, это то, о чем я говорю в начале. Поэтому должно было произойти разделение. Отделить свет от тьмы. И тогда свет, когда мы читать дальше, и свет Бог назвал день, днем, а ночь Он назвал, то есть тьму Он назвал ночью. А если не было бы они отделены, тогда не было бы ни день и ни ночь. Они жили бы вместе. То есть тьма может жить со светом. Царство тьмы может жить с царством света. Главное, чтобы было разделение. Поэтому бывает, в человеке есть Дух Божий, там же может находиться Дух демона. Пока всемогущий Бог не произведет разделение. И только тогда эти вещи могут жить отдельно. Антоним света это что? Тьма. Но они живут вместе. Потому что Бог есть Бог, который вмешает в себе противоречие. Хорошо. Значит, свет, о котором говорится, это свет, который был высвобожден на земле, это свет, который был высвобожден в саду Едемском. И при этом свете жил Адам и Ева. Это свет, который мы имеем. Бог есть свет. Чтобы ему видеть, ему не нужен это внешний свет, который мы имеем. Свет, который называется один, ясность, которую мы имеем от солнца, она нужна для тела человеческого, для творения. Творец сам является светом. И он есть свет. Ему не нужен наш внешний свет, чтобы нас видеть. Или чтобы ориентироваться. Вы со мной? Этот свет был нужен человеку и был нужен творению. И Бог поставил светилье, который отвечал или поддерживал бы этот свет. Как это светилье называется? Солнце. Когда это светилье крутится и работает, как Бог положил ему, то высвобождается и поддерживается дневной свет. И свет, который солнце поддерживает и высвобождается для того, чтобы все живое в материи благополучно жило и существовало. Вы со мной? Это тот свет, который Бог создал. Есть другой свет, который Бог не создавал, который Он является сам. Поэтому свет от света разный. Есть три формы света. Сколько жизней в прошлый раз мы считали? 3 жизни, да? Хорошо. Пойдемте дальше. Давайте откроем Евангелие от Иоанна, 8 глава. Нет, давайте сначала откроем Бытие. Сначала Бытие откроем опять 1 главу с 27 стиха. Но мы читали об этом в прошлый раз, там написано,
и благословил, и сказал Бог: теперь сотворим человека по образу и подобию нашему. Итак, и сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворили его, мужчины и женщины сотворили их. Аминь. И мы знаем, что в 2 главе будет говориться, что Бог создал человека из материи, которая называется земля. А в 1 главе написано: Бог сотворил и создать, они похожи, но они не одинаково. Сотворить это одно, создать это другое. Сотворили человека без внешней материи, но из себя. В данном случае Адам и Ева в этой главе, они являются как отделенные частицы или искра Божья. Поэтому эта искра Божья похожа на самоисточник. Поэтому Адам и Ева являются подобие Божие, то есть написано образ Божий. Правда, да? Это поскольку Бог есть свет, то есть Адам и Ева, ставшие образ Божий, они являются образом чего? Свет. То есть в Адаме и Еве есть что? Адам и Ева есть свет. Тоже. То, что выходит из света, есть свет. Если там горят много дров вместе, да? Горят. Если мы возьмем одно и вытащим с этого огня, что мы сохраняем с одной штуки? Горящий тоже будет продолжать гореть. Хотя бы на какое-то время. Все равно горит. То есть что-то высвобождено от Бога. Искра Божия, частица Бога, и поскольку Бог есть свет, эта частица тоже является светом. Когда произошло грехопадение, в 3 главе Бытия мы читаем, что Бог сказал: нехорошо, чтобы эти дети оставались здесь, иначе они возьмут и съедят плоды от дерева жизнь и будут тогда жить вечно. Поэтому надо выселить их отсюда, пока не решим этот вопрос грехопадения. Это была милость, проявление милости. Их выселили оттуда, чтобы они не съели дерево жизни. И написано, что когда они были изгнаны оттуда, грех стал умножаться на земле. То есть у Бога был такой подход. Духовная атмосфера и присутствие света в саду и вне сада, они разнятся. Как только они, вы где-нибудь слышали, что в саду они продолжали грешить? Они совершили только один грех. Но когда они вышли, их потомство стало больше грешить. Итак, частица Бога, который стал и есть человек, есть тоже свет. Поэтому в притче 20-27 написано: Дух человека — светильник Господень. Свет Божий. Есть разница между светильником и свет? Или нет? В чем разница между светильником и свет? Мне подсказывают. Наверное, правильно. Свет — это как бы такой общий напор. А светильник — это как очень маленький, ограниченный, еле-еле горячий свет. Правда, да? То есть светильник, очень маленькие ограничения. Написано: дух человека, это Библия пишет об этом. Дух человека, человек есть дух, у него есть душа, он живет в теле. А в другой перевод написано: человек есть внутренний человек, дух, и внешний человек плоть. Итак, в плоти он из праха, а внутри, будучи человеком, он является дух. А этот дух откуда появился? В Бытие, 1 глава, 27 стих.
Это частица Бога, который стал образом Божий. Поэтому Адам и Ева, они являются светильником. То есть, как бы частица света от Бога. То есть, они тоже свет, только в миниатюре. Правда, да? И когда Бог выселил их из рая, они не перестали быть светильником. Поэтому любой человек, даже если он грешник, он является дух, как светильник Божий. Потому что это частица Бога. Из-за этого Бог любит всех. Из-за этого. Даже если он хулит Бога, из-за этого остается все равно какая-то любовь Божья к этому человеку. Почему? Не потому что человек очень хороший, но потому что этот человек является светильник Господень. Из-за чего? Из-за того, что мы были сотворены в Адаме, как бы светильник от света, частица Бога, образ Божий. Поэтому в Библии будет читать такие местописания, что мы должны любить друг друга. Потому что мы все вышли из одного источника. Будучи духами, мы являемся светильником Божьим. Не физически, а наш дух. Потому что каждый человек – это прежде всего дух, у которого есть душа и живет в теле. Хорошо. Но когда их выселили из сада, что-то с ними начало происходить. Они продолжали быть светильником, потому что Дух Господень, частица Бога, который есть всегда свет, но этот светильник начинает что делать? Угасать. Светильник его угаснет. Светильник начал угасать, потому что их выслали из сада. А мы с вами говорили, что в саду было два дерева. И самое хорошее дерево, там было много деревьев, но в центре сада было два дерева, которые были ценны в глазах Бога и в глазах людей. Одно из деревьев, которые они не трогались, это дерево жизни. Наша тема называется как? Божья жизнь и свет. И мы с вами также знаем и говорили, что это дерево жизни было прообразом Иисуса. Потому что жизнь отделена от Бога, прежде всего. Если это вечная жизнь, она может быть и находится тогда только в Иисусе. Поэтому, когда они отделены были оттуда, они были отделены от этого дерева, от этой жизни вечной. Поэтому они жили, но не имели жизнь вечную. Аминь? Хорошо. Теперь мы читаем Иоанна. Евангелие от Иоанна, 1 глава. В начале было Слово, Слово было у Бога, и Слово было Бог. Оно было в начале у Бога, все через Него начало быть, и без Него ничего не начало быть, что начало быть. В Нем, скажи в Нем. Аминь. В Нем была жизнь, и жизнь была свет человеков. В духе жизнь и свет – это одно и то же. Жизнь проявляет себя через силу, о которой мы говорили в прошлый раз. Жизнь проявляет себя через свет. Жизнь проявляет себя через любовь. Это суть Евангелия Иисуса Христа.
Он был слово. Слово было в Боге. Мы знаем, что жизнь была в Боге. В прошлый раз мы читали это, что жизнь, которая пребывала в недре Отца в свое время, проявила себя, и жизнь явилась нам. А тут говорится, именно эта жизнь имела имя. Имя этой жизни – Слово, которое пребывал в Боге, и в свое время написано, все через него начало быть, в нем была жизнь, и жизнь в нем, в ком? В Слове. То есть в Боге Отце было Слово, именно это Слово содержало жизнь, и эта жизнь, когда двинулась, она есть что? Свет человека. Свет во тьме светит, и тьма не объяла его. Иоанн говорит, весь мир лежал и лежит во тьме. Как только совершится первое грехопадение на земле, весь мир лежит теперь во тьме. Что это за тьма? Мы же знаем, что Бог есть свет, и в нем никакой тьмы нету. А откуда эта тьма взялась? И когда открывается Слово из Бога, выходит как жизнь вечная, есть Иисус, и когда Он приходит к своему творению, Он есть что? Свет. Потому что жизнь высвобождает свет. Жизнь выражается через свет. Солнце живет. И поскольку Солнце живет, мы осознаем его жизнь посредством света, который он излучает. В Библии написано в Откровении, однажды Солнце умрет. Это значит, что Бог заберет источник жизни, который вложил в нем дух. Вы со мной? И Солнце, там написано слово, померкнет, да? И все. Он будет стараться, но уже не будет что? Свет. Из-за отсутствия света мы будем узнавать, что Солнце уже все не имеет жизнь. Жизнь также проявляется через свет. Поэтому, когда Иисус пришел, написано, Он был Словом в Отце, Он есть наполнен жизнью, именно жизнь вечную. И когда жизнь вечная открылась, она открылась как? Он стал светом человека. И куда бы он ни приходил, тьма что делалась? Рассеялась. Но вы заметите, что когда Иисус проспался ночью, ночь не превращалась в день. Это значит, не о внешнем свете говорится, и не о внешней тьме говорится. Есть определенная тьма. Откуда эта тьма взялась? Бог не создавал эту тьму. Источники этой тьмы – это грех. Как только совершилось грехопадение, непослушание Бога. Непослушание Бога – это грех. Есть тема, которая называется сила греха. Итак, грех имеет силу. И самое первое, что производит грех, грех рождает. Что рождает грех – это тьму. Поэтому, как только они согрешили, появилось на земле то, что Библия называет тьма. Мы с вами говорили, есть день и есть ночь. Когда человек грешит, что день становится ночь? Нет, это значит о другом дне, то есть это другой образ света. Но когда человек согрешает, появляется другая тьма. А тьма всегда антологична чему? То есть какой-то свет уходит, поэтому появляется тьма. Не может быть тьмы без света, и не может быть света без тьмы. Поэтому, если Иисус приходит как свет, и Он отталкивает тьму, значит, есть определенная тьма, которую невозможно видеть, как дневной свет, как сегодня. Мы не можем это видеть. Поэтому, есть тьма, которая называется ночь. Когда мы пойдем домой, потом будем спать, будет ночь. А есть другая тьма, которая не видна. Мы не можем обнаружить это скоро 6 часов, 7, скоро будет тьма. Нет, она есть. Днем ли мы живем, ночью мы ли живем, на луну ли мы поднимаемся, эта тьма есть. Есть только один рецепт, который изгоняет и разбивает эту тьму. Это кто?
Иисус, который есть жизнь вечная, и Он, как жизнь вечная, проявляется как свет. И тогда Он разбивает или отталкивает что? Тьму. Мне это очень нравится. Давайте посмотрим, как Иоанн говорит об этом. Он говорит, сначала было Слово, Слово было в Боге, Слово был Бог. Аллилуйя. Это что-то. Поэтому до пришествия Иисуса Христа на земле, эта вторая тьма не видна в глазами человеческой и неощутима, была всегда. Все наши патриархи, мужи были, жили под этой тьмой. Благодать на них действовала, и чудеса сопровождали их, потому что Иисус, будучи светом, заслонял эту тьму, поэтому под тень Иисуса Христа, как тень света, они видели дела Божьи. Под тень света, под тень тьмы. Поэтому Петр, под тень его люди будут исцеляться. Это прообраз такой. Но все жили во тьме. Поэтому вы будете читать, когда Иисус родился, там написано: страна, земля, которая все время жила во тьме, теперь увидит свет. Видите? День не изменился, ночь не покинули, все было так же. То есть говорится о другом свете. Это свет. Это не просто искра Божьего человека, который есть Дух. Ибо свет, светильник Господень, Дух человека. Не только об этом. Это не свет, который мы видим как дневной свет. Это третий свет, который рождается из жизни вечной. Иисус Христос есть жизнь вечная, которая вылупилась от Отца. И когда Он проявил себя, Он несет внутрь себя свет. Смотрите, как об этом говорится в Матфея 14 главу. Иисус сказал: вы... Нет. Евангелие от Иоанна 8 глава, 12 стих. Опять говорил Иисус к народу и сказал: «Я свет миру. Кто последует за мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». Братья и сестры, любой человек, верующий или неверующий, если ты проснулся ночью и выйдешь на улицу в своем дворе, ты будешь ходить во тьме или во свете? Во тьме, потому что на дворе ночь, тьма. А Иисус говорит: если человек уверует во меня, внешне он может ходить в своем дворе или днем, или во тьме ночь. Но в духе он никогда не будет ходить во тьме. Он говорит: потому что я есть свет. И кто последует за мною, или я не так читаю, скажи последует. Кто последует за мною, он не будет ходить во тьме, но будет иметь что? Свет чего? Жизнь. Это значит, что жизнь вечная и есть свет. И она однажды посетила землю в лице Иисуса Христа. И только всякий, кто последует, слово «следовать» имеет развитие. Не только тот, кто однажды вошел во Христе, но придя к Христу, он что делает? Следует, идет за Иисусом, за Господом, который есть свет. И поэтому под светом мы видим свет. И позже мы становимся. Поэтому Евангелие от Матфея, именно 5 главу, 14 стих написано: «Вы теперь свет миру». Невозможно укрыть. Не может укрыться город, стоящий на горе. И зажег себе свечу,
не ставят ее под сосудом, но ставят на подсвечнике и светит всем в доме. И теперь да будет свет ваш. Аминь. Поэтому это свет, это не просто потому, что человек является образом Божий, то есть Дух его как светильник Божий. Но все люди светильник Божий. Ну и что? Это свет, не дневной свет, который мы имеем по календарю. Это свет из-за жизни вечную, которую мы приняли от Иисуса Христа. Эта жизнь вечная должна проявлять себя как свет. Мы являемся тем, что мы содержим в себе. Если мы содержим жизнь, то мы являемся. Если мы содержим свет, то мы являемся. Иисус содержит свет. Поэтому Он говорит, теперь я пришел, я есть свет миру. И говорит, когда вы приходите ко мне, если вы следуете за мной, тогда вы будете ходить во свете, и вы также получаете что? Жизнь вечную. Я даю вам жизнь. Эта жизнь вечная в нас, в вас, становится тоже светом. Подобно я свет миру, вы становитесь тоже свет миру. Братья и сестры, если Иисус так не сказал, если я сказал, ты свет мира, ты сказал, какой я там свет? У меня там не получается, я сам часто болею, я там ничего не понимаю, вообще я такой, за меня никак. Какой я там свет? Слушай меня, Иисус сказал, ты свет мира. Он говорит, поскольку ты хорошо учился в школе, у тебя 10 хороший красный диплом, вот, кто как не ты, мы сделаем тебе свет миру. Нет. Человек, верующий в Иисуса Христа, рожденный от Бога в духе, он становится светом миру, потому что принял кого? Который есть жизнь, который есть свет. Мы являемся то, чем мы содержим, чем мы наполнены. Если мы наполнены Христом, мы наполнены жизнью вечную. Аминь. Если мы наполнены жизнью вечной, мы наполнены светом, потому что свет сей, жизнь сей проявляет себя в образ света. Иисус сказал, я есть свет мира. Теперь Он продолжает для тех, которые приняли Его и которые Он принял, который принял Его Дух. Он называет их тоже, кто свет миру на этом месте? Кто жизнь вечная для людей на этом месте? Евангелие Иисуса Христа – это очень, очень благая весть, то есть очень добрая информация. Она возвещает людей на то положение, которое мы никогда не могли бы мечтать. Об Иисусе сказать, что Он жизнь вечная, мы согласны. Сказать, Он свет миру, конечно же, как по-другому. А потом Иисус говорит, хорошо, теперь и ты тоже свет миру. Хочется отказаться, потому что ты не видишь себя достойным. Ты говоришь, Господи, я? Да? Одна часто говорит, я? Нет, кто угодно, только не я. Лучше я попрячусь под столом. Я не гожусь. Это поэтому церковь, поэтому христианская вера отличается от других религий. Там не считают, сколько кровь тельцов ты принес, как в Индии. Чтобы это индийские боги были благосклонны к тебе. Там Иисус решает все вопросы. Главное, верить в Иисуса, что Он пришел от Отца, и Отец воскресил Его из мертвых, что Он был распят за нас. Провозгласить это, принять крещение во имя Его, а тебе ничего не требуется, кроме этого. И тебя делают свет миру. Так что я есть свет миру. Кто здесь свет миру? Аллилуйя. Кто-то сидит там и говорит, я еще не потрудился, чтобы стать светом миру. Становиться светом миру, Иисус не трудится для этого. Он просто вылупился от Отца, потому что Он есть Слово Божие, наполненное жизнью, которое проявляет себя как? И Он сказал, я свет миру. Иисус не сказал, если будет трудиться над собой, у тебя будет плохой характер, теперь хороший. Может быть, когда-нибудь повезет, и я сделаю тебе светом миру. Наполовину сначала. Этого нету. Там написано, вы свет миру.
Мы являемся тем, что мы наполнены. Если мы наполнены жизнью вечную, равно мы наполнены Христом, равно мы наполнены светом, потому что Иисус Христос есть свет миру. Свет светит во тьме, и тьма не могла объять его. И это вызов нам. Церковь, он говорит, город, зажегший свечи. Это о городе, а церковь говорит. Церковь – это город, как свет. Каждый человек в церкви, если он рожден свыше, это светильник. Это высокий город на возвышенном месте, который освещает. Все приближаются к этому городу. Они чувствуют свет. Если там была тьма, и ничего не видели под тьмой, потому что когда есть тьма, есть неразборчивость. Скажи неразборчивости. Аллилуйя. Но когда они приближаются к свету, к тебе, они должны почувствовать, что неразборчивость ушла. Незнание ушло. Потому что они пообщались с тобою. Потому что ты помолился за них. Потому что ты дал ему совет. Теперь посмотрите. Люди приходят в церкви, возвращаются домой более запутанно, более чем они приходили. Что за свет такой? Люди приходят к тебе. После разговора с тобою, он еще хуже верит в Бога, нежели до разговора с тобой. Библия становится еще более сложнее до разговора с тобою. Не должно быть такого. То есть, когда человек приходит во свете, он начинает видеть там, где он не мог видеть. Он не мог отличать белое от черный. Но когда он приходит во свете, он начинает отличать этот цвет белый, этот цвет черный. Разве не так? А если во свете он продолжает не отличать, то что за свет такой? Иисус сказал, я свет миру. И поскольку вы меня приняли как жизнь вечную, вы теперь имеете жизнь вечную, теперь вы тоже становитесь свет миру. Братья и сестры, это вызов церковь. Вопрос в том, когда Иисус был светом мира на земле, как Он проявлял себя как свет? Первое проявление написано, что тьма не могла объять его. Но вы заметите, мы тоже теперь свет миру, а тьма... Эй, алло, скажи, а тьма объяла нас? Господи помилуй. Сегодня проверим. Сегодня проверим, объяла ли нас тьма или нет. Есть некоторые ребята, которые, я сказал, когда образовалась та тьма, которая не видно по-человечески, по плоти, когда образовалась на земле? Когда грех пришел, грехопадение. Теперь посмотрите. Вы знаете, что первый грех не был сделан в саду? И вы знаете, что первый грех не был сделан людьми? Откровение открывает нам, что первый грех, то есть явно непослушание Богу, и чем более бросали ему вызов, было сделано где? На небе. Грех родился на небе. Земля – это все продолжение. Как только грех родился на небе, что там образовалось? Тьма. Грех рождает тьму. Ты скажи, как? На небе, где живет сам Бог, о котором мы читали, что Он свет, нет в нем никакой тьмы, образовалась тьма. Это тьма не внешняя, это не ночь. Это духовное понимание такое. Образовалась тьма. И чтобы тьма не продолжала там оставаться, ангелы Божьи выгнали того, кого называют сегодня сатана, который является отец греха. Поэтому сатана с его компанией, они не имеют жизнь вечную, не являются светом. И те, которые не являются светом и не имеют жизнь вечную,
их группировки и место обитания, и их дела называются царство тьмы. Их группировка, где они собираются, место, где они собираются, и дела, которые они делают. Все это называется царство тьмы. Вы о царстве тьмы читали в Библии? Поэтому, когда мы уверовали в Господа Иисуса Христа, Бог взял нас, перевел нас из царства тьмы в царство света. Физически мы такие же. Но наш дух взят оттуда и привели в царство света, которое Павел называет царство возлюбленного Сына Его. Это царство света, потому что самое главное там, Он есть свет. И все, которые попадают туда, заражаются от Него. Они тоже становятся. То есть мы свет, и мы не можем жить во тьме. Или в царство тьмы. Где царство тьмы находится? Царство тьмы находится по всему лицу земли. Поэтому написано, весь мир лежит во тьме. Это не внешняя вещь, это духовная вещь. Поэтому всякий дух человеческий, который не принял свет, который Иисус Христос, и не стал светом, он не может жить во свете. Он продолжает жить во тьме. Слушайте меня, пожалуйста. Давайте я кому-то что-то скажу. Мне однажды сказали, ой, понимаете, мы собаку съели для этого дела. Понимаете, кто-то сказал, давайте я прочту это. Собака, да. Ты собака. Там написано, 16 стих. И да светит свет ваш перед людьми так, чтобы люди, ой, Господи, помоги мне, видели ваши добрые дела и прославили Отца Света. И мне сказали, каждый человек, каким бы он ни был, когда он совершает добрые дела, дал 100 рублей кому-то на улице, который просил, пошел, купил компьютер и принес в дом малютки, потому что там дети страдают. Он же доброе дело делает. Значит, он в нем свет. Он дитя Божий. Вы теперь поняли? Добрые дела от добрых дел разные. Есть добрые дела по внешности, они похожи. У сатанистов в некоторых местах может быть покруче добрые дела, чем у тебя. Но это так кажется. Свет не проявляется таким образом. Давайте я вам помогу. Вы знаете, что когда Иисус жил на земле, Он не кормил и не заботился о всех нищих. Вы знаете об этом? Однажды вылили драгоценное масло у ног Его. Он пророчился о своей похороне и сказал, нищий всегда будет с вами. Мне кто-то сказал, знаете, первые апостолы церкви, они заботятся о всех нищих. Кто вам так сказал? Не было такого. Они заботились о нищих в церкви. Это написано в Библии. А мы сегодня по-другому. Мы превратили истину Божию в выдумки человеческие. Кто тебе сказал, если человек идет там и кому-то подарили деньги или хлеб, он сделал добрые дела, как свет Божий? Нет, конечно. Нет. Да, Павел говорит, что то и мы старались заботиться о нищих. Что это за нищие были? Нищие от нищие розные. Что это за нищие были? Прежде всего своих по вере, а потом родственники. Вы нигде не будете читать, что в Библии в церкви собирали деньги или хлеба, выходили на улицу и раздавали. Это неплохо, это тоже добрые дела. Но не это первичное. Сегодня целые поколения церкви превратили истинное Евангелие, силы Евангелия, которые буду говорить сегодня, чтобы входить в город и творить добрые дела, кому попало.
после вы накормили их, они хулят Бога. Мне кто-то доказывает, Григорий, а как же? Надо и то говорить, и то делать. Покажите мне в Библии, этого нету. Вы знаете, что есть некоторые колдуны, которые кормят людей на улице больше, чем мы? Слушайте меня, пожалуйста. Я не говорю, что это неправильно. Я скажу, почему или когда такие дела являются правильными, являются открытием света. Дело похоже. Я не говорю, что так мы не должны делать. Нет. Но мы должны знать, почему мы так делаем и каким образом это делать. Если это проявление света, да и аминь. А если просто, то это не будет да и аминь. Потому что и мытари делают то же самое. Значит, есть люди, которые не верят в Бога, у которых есть много денег, и они переносят аппаратуру, чтобы делать хорошие операции в больнице, и люди выживают. Но что, они из-за этих финансирования идут в Царство Божие, что они являются светом? Нет такого. Потому что свет становимся только после того, как мы вошли в Царство возлюбленного Сына Божия, который есть свет, и от Него, в Нем, во Христе, становимся светом. Целое поколение начали правильно, сегодня творят добрые дела. Нету даже 1 час молитвы не проводят. Нету даже глубокого учения, который спасает людей. Просто берут, глупо, тупо раздают это хлеба. Вот мы творим добрые дела. Бог сказал, уходите от меня, я вас не знаю. Потому что не об этом говорится. Не об этом говорится. Аллилуйя. Слушайте меня, пожалуйста. Свет сей, ты, который стал светом, чтобы свет, слушайте меня, Бог есть свет как личность, правда? Иисус Христос есть свет как личность, правда? Это свет, который является выражением вечной жизни. Бог имеет вечную жизнь. Иисус имеет вечную жизнь. Бог есть свет, Иисус есть свет. Итак, Бог, будучи свет как личности, Он живет в себе, который называется неприступным. Мы с этого начинали. Иисус, который является светом, Он должен жить где? В Отце. В Библии написано, что я в Отце. Во свете. Рыба, чтобы сохраняла свою жизнь, он должен жить где? Вода. Вода для рыбы – это место жизни. Для нас это будет просто болото. Для него это место жизни. Иисус, Отец мой не оставил меня. Как я в Отце, так Он во мне. Потому что Он жизнь, это свет. Держится только вместо света. Теперь, поэтому, когда человек становится христианином, если он родился свыше, и теперь он имеет жизнь вечную, он стал светом миру, чтобы он сохранялся и функционировал правильно, как свет миру, он должен находиться в каком месте? Аминь. Во Христе. Потому что рыба, имеющая жизнь, должен находиться для поддержания этой жизни в его месте жизни. В воде. Поэтому даже Бог, Отец, личности, свет, Он должен находиться в месте, где написано неприступном свете. Поэтому Иисус, будучи жизнь, Он свет, Он должен находиться в Отце, который есть свет. Поэтому мы с тобой, если мы стали светом, мы должны находиться в том месте, во Христе, который есть свет. Братья и сестры, Иисус в Нем пребывают двояко. С одной стороны, мы пребываем во Христе, как в Духе Его, когда мы сохраняем веру и послушание Его Слова. Алло? Когда мы пребываем в Его Духе и послушание Его Слов. Я цитировал это, когда мы молились. Если кто любит меня, тот соблюдает заповеди мои. Ты не можешь сказать, что я христианин, у меня Дух Христов, а в деле, в жизни ты не поступаешь по Слову Божьему. Не получается, потому что Бог, Иисус, свет, это Слово. Я об этом буду читать скоро. Это Слово. Это Слово и есть жизнь. Это Слово и есть свет. Это Слово надо жить по этому Слову. Поэтому, живя во Христе в Духе Его, означает жить в
solovevo azinachait pastupat paivo zapavidam. Yes avigni pastupat vo zapavidam. Skora даже жизнь, которую он стал, это может угаснет. Свет. Свет имеет тенденцию чего? Угасать. И второй, с другой стороны, как же мы сохраняем свет, который мы стали, мы имеем? Это то, что мы пребываем, как Адам и Ева. Где? До грехопадения. В Эдеме. Где Эдем сегодня находимся? Церковь. Церковь. Мы не поняли, что такое церковь. Нас и научили. Поверьте мне. Люди легко уходят в церкви. Люди легко оставляют собрания. Я с Богом. А церковь мне не нужна. Ты что? Ты что? Как это возможно? Как? Павел кричит, не оставлять собрания ваши. Потому что если эти дрова, они вместе горели, 10 штук. В церкви они там поддерживали друг друга. А если взять одно, рано или поздно, этот факел, который носили там, скоро начнет становиться меньше, меньше и меньше. Двояко мы пребываем во свете, чтобы сохранить свет в себе. Первое, это в Дух Божий. Но чтобы был Дух Божий с нами, Дух Христов как свет с нами, у него есть требования. Кто-то мне сказал, а мы живем в благодати. Подождите. Если бы все так было просто, то апостолы не кричали вы во всех посланиях. Поступайте по плоти, Царство Божие не унаследуйте. Таковы были и раньше, больше так не поступайте. Дела плоти суд начинается. То, другое, пьянство, там блуд, нечистота, то-то, вражда, ссоры, разделение, обиды. И в конце концов, поступайте так, Царство Божие не унаследуйте. Кому написано? Люди с улицы? Библия, людям, церкви, те, которые стали светом. То есть свет поддерживается тем, что мы соблюдаем, исполняем Слово Божие. Заповеди Божьи. Не законы Моисейские, нет. Заповеди Иисуса. 10 заповедей, которые заключаются в возлюби Бога всем сердцем твоим и возлюби ближнего, как самого себя. Братья и сестры, для человека самый близкий человек это кто? Хорошо. Возьмем для маленького ребенка. Самый близкий, который Бог сказал, возлюби ближнего. Самый ближний для маленького человека это кто? Алло? Родители. Для маленьких детей самый первый близкий это родители. Поэтому, видите, они как раз заботятся о нем. Когда голодает, кричит, мама что делает? Из себя дает ему питание. Потому что он самый близкий. Поэтому даже в Библии, понимаете, братья и сестры, мы еще не поняли Библию. В Библии, если слишком много фальшивых учений, надо читать Писание. В Библии показан то, откуда ты вышел, оттуда ты будешь кормиться. Поэтому в первые годы ребенок пьет молоко от мамы, потому что из него мама это все для этого ребенка. Не Бог, даже мама. Но сегодня, как люди, дети бьют своих родителей, наезжают. Это нонсенс. Как ты можешь быть во свете, если не поступать по Слову Божьему? Кто поносит родителей сегодня? Какие дети сегодня наезжают на отцы? Как будто бы это отец, ты с него выше, это ты его семья. Нет, кому ты объяснишь? Я не знаю, что учат молодежи в церквах, где много молодежи. Я не знаю. Молодежь идут на веселье церковное, возвращаются домой, поносят родители. Родители, папа говорит, я не хочу, и не трогай меня. Это отцу ты говоришь, это маме ты говоришь. Ты что? То, что мы еще живы, это милость Божия. Поверьте мне. За это побивали камнями в Библии. Бог сказал, ребенок, который поносит родителей, возьмите на площадь, побейте камнями до смерти. И пусть родители не плачут за него, не будут оплакивать его. Это написано в Библии.
Это тоже Бог, который сказал, он очень любвеобильный к человеку. Но когда он закрывает дверь, он меняется так, что жалость не для него. Это тоже Бог, от кого пришел Иисус. Вы думаете, что он изменился? Разве написано, что Бог не меняется? Его уставы не меняются. Но сегодня что мы имеем? Самый близкий человек. Мы оттуда вышли и туда и плеваем. Плюем. Вышли от воды, которую мы пьем, эту воду же мы плюем. Как это? Точно так же. Дальше, когда человек вырастает, если имеет детей, если имеет муж и жены, да, самый близкий это кто? Муж. Самый близкий это кто? Жена. Потому что в Библии написано, они стали одна цель. Сегодня посмотри, как жены относятся к мужам. Поносят мужей, оскорбляют, меняют налево-направо, изменяют. А потом, как это? Как мы можем быть светом, если заповедь Божию мы нарушаем направо и налево? Как? Кто любит меня, кто со мною, тот соблюдает заповедь мою. И я возлюблю его. Это Иисус говорит. И мы с Отцом придем куда? В то место, которое они создали, которое должен вмешать свет. И обитель устроим там будем жить. Поэтому свет Божий – это Бог. Свет Божий – это Иисус. Свет Божий – это Дух Христов в нас. И имея это, мы становимся светом. Но чтобы сохраниться в этом свете и быть светом горячим, мы должны что? Две вещи. Первый. Исполнять Божьи требования. И второй. Пребывать в собрании. Это Библия. Это Библия. Да, иногда я удивляюсь, как апостол Иоанн однажды сказал, мы должны исполнять заповеди его, потому что заповеди его, они не тяжкие, легкие. Я смотрю, я говорю, вы что, другие люди, что ли? Понимаете, я смотрю, апостол говорил об этом спокойно. Я сижу, я часто говорю, эти люди, наверное, были другими. Я стараюсь. Для них исполнять заповеди Иисуса, любить людей, плюнули в лицо, сказали, благословен тебя, Господне. И у него нету никакой обиды. Они такими были. Поэтому он говорит, не тяжкие. Давайте вспомните заповедь. Убили тебя, побили тебя с кровью с левой щеке, представь. Забрали красивый пиджак с 6 пуговицей золотых, да, еще и... я еще подумаю. Забрали у тебя телефоны на улице, подари ему и сумку, и чуть-чуть денег, которые там оставались. Я не знаю. Господи, помоги нам. Апостолы жили так. По крайней мере, они преуспели чуть-чуть в этом. Когда я смотрю на себя, говорю, Господь, мы пойдем в Царство Божие или нет? Мы сохраним это свет или нет? У нас не получается. Видите, от начала я говорю, давайте будем молиться друг за друга. Сохранить веру до конца – это не простая вещь. Это не дешево, как в церквах привыкли говорить. Вы спаслись, вы уже под благодатью, все хорошо. Нету такого. Нету такого. Сохраниться как свет. Во свете. В церкви пребывать. Не просто быть прихожаном. Участвовать в все дела церкви. Кровью и потом. Приносить Богу пользу и плод. Если евангелизация, идешь на евангелизацию. Если на молитву участвуешь. Если что-то еще делаешь что-нибудь с сердцем. В глубине сердца скажи, Господь, для тебя, не для этого пастора, для тебя. Церковь это не пастор. Некоторые приходят в церковь, чтобы показаться пастору. Я даже не хотел бы даже видеть вас. Потому что не я Бог, я не церковь. Приходи, чтобы я даже вас не видел. Будьте там даже без меня. Я не центр церкви. Я сам стараюсь сюда приходить. Иногда не хочу. Поверьте мне. Но я тоже хочу спастись. Поэтому я бегу.
Мы не поняли, что такое церковь. Вот там, вот плохо меня относятся, я туда не пойду. Даже если тебе плохо, все относятся, ходи. Во время служения преклони колени, помолись в тайне. Потом скажи: спасибо, Господь, я пребываю в храме Твоем. Сказали: помыть окна, я тоже участвовал. Меня толкали, я участвовал. От души. Это все для Тебя, Господь. Ты получишь награду на небе. А мы что? На меня не так посмотри, я туда не пойду. А как ты можешь быть светом? Поэтому Иисус сказал: берегитесь, чтобы ваш свет не стал тьмой. Разве мы не такими становимся? Поэтому я говорю, какие люди приближаются к нам после того, как поговорили с нами. Вместо орошения света они получают орошение чего? Орошение чего? Тьмы. Сказали: если меня зовут в эту церковь, куда этот парень ходит, лучше я пойду к другому Богу, только не к этому, куда и собираются вот эти ведьмы. Конечно. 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 Об Иисусе невозможно было так сказать. Кроме некоторых ребята, которые просто из-за зависти. Потому что они хотели собирать группу людей, а люди, видя чудеса и свет Божий, шли к Иисусу. Из-за этого они возненавидели его. Но общая масса любили Иисуса. Однажды, недавно говорили об этом, Иисус делился обидным словом, как я делаю сегодня. Он пошел дальше я. 3 дня без перерыва. Написано, люди вошли в это слово, слышали, 3 дня не кушали. Они даже не заметили это. Видите, как Бог Иисус проповедовал. 3 дня, апостолы сказали, 3 дня они при себе, они не кушали. Это написано в Библии. Сказали: да, давайте, а что нам делать? Если я пущу их, по дороге они ослабеют, потому что некоторые издалека пришли. Надо покормить. Пришлось умножать хлеб. Он не планировал это. Он не планировал это. Это было обильное наставление. В течение 3 дня. Сегодня идет проповедь, 1 час, люди: он слишком дорого говорит, я пойду в магазин. Нет, я не говорю, что мы должны нарушать время. Я стараюсь. Через 15 минут я закончу. Но даже это считаются слишком много. Проповедь 20 минут, ну да, молодец. 20 минут, это то, что надо. Ты что? Эта проповедь тебя не спасет. Слишком слабо и мало. Должно быть обилие слов, которые приводят твою душу в трепет, которые сокрушают все внутри. Ты знаешь и то, сказали тебе и то, и другое. Даже и это бывает. Куда мне деться? Это тревожит тебя, ты начинаешь думать. Поэтому Иисус говорил на горной проповеди. Люди были в шоке. Как нам жить? По таким принципам. У нас не получится. И они восхотели, сказали: помоги нам, спаси нас. Сказали: хорошо. Конечно. Он сказал, человеку невозможно, но если будете с Богом, мы вам поможем. Но если они слышат такое глубокое, сокрушающее слово, они бы даже не заметили, что они все в грехах. Пусть Бог поможет нам сохранить свет. Иначе мы можем идти в ад. Я не хочу этого. Поверьте. Пребывай в церкви, варись там. Укоренись там. Участвуй ради Господа. Стараемся, молимся друг за друга. Даже на освобождение идти надо идти. Если какой-то демон тебя толкает к греху, лишь бы поступать по истине Божьей, чтобы сохраниться как свет. И предпоследнее слово. Там он говорит: да откроется свет ваш так, чтобы люди видели ваши добрые дела. Что за свет, который за добрые дела? Давайте откроем еще местописание. Предпоследнее сегодня. И может последнее, не помню. Сейчас я посмотрю. Слушайте. 1 Иоанна, 5 глава, 20 стих. 1 Иоанна 5, 20. Мы могли читать и до этого тоже, чтобы быть в контексте. Знаем также, видите, также это значит продолжение мысли в другом ракурсе. Поэтому хорошо было читать и до этого. Знаем также, что Сын Божий, который есть жизнь вечная, который есть свет. Как его зовут? Как его зовут? Скажи: слава Иисусу! Это все для нас. Аминь. Сын Божий пришел
и дал нам. Читайте громко. Аминь. Аминь. Когда мы получаем свет и разум, тогда мы начинаем что? Познавать Бога и истинного. И, слушайте, и чего? Аминь. Аминь. В Библии все написано. Мы познаем Отца, и мы продолжаем пребывать в ком? Во свете надо пребывать. Свет может вытеснить нас, если мы становимся тьмой. Потому что он свет, нет в нем никакой тьмы. Когда мы переносим тебя туда тьму, свет может и все, рвет, избавить от нас. Поэтому говорит, надо познавать Бога, познавать пути Божьи, чтобы стараться оставаться и пребывать в ком? В нем, во Христе, который есть свет. Но до этого написано, знаем также, что Сын Божий, жизнь вечная, свет, пришел, чтобы дать нам свет. Мы не можем дать свету, если мы не имеем свет. Мы можем дать только то, что мы имеем. Он пришел как свет, чтобы дать нам свет и разум. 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 Разум – это просветление души. Это откровение. Братья и сестры, откровение прежде всего сильно не для духа, а для души. Потому что в духе написано, вы все знаете. И знаете все. Поэтому разум – это просветление души, который приходит откуда? Который приходит через наставление. Иисус Христос дал нам свет и разум прежде всего, говоря нам, уча нас Слову Божьему, истина Божья. Когда мы вмешаем эту истину и стараемся так жить, тогда мы остаемся в Христе, в истинном Сыне Его, во свете. А Он-то пребывает в свете, Он есть свет. И царство Его называется царство света. Тогда мы дети царства света, и мы дети света. И мы свет. Поэтому, когда ты говоришь с людьми, люди должны услышать разум Бога от тебя. Когда ты говоришь с людьми, ты должен высвобождать Слово Божье, которое есть свет. Иисус был Слово, и Он есть свет. Аминь. В Старом Завете написано, Слово Божие, светильник. Мы говорим людям что угодно, только не Слово Божие. Как ты можешь дать людям свет? Мы даем людям свет прежде всего. Пребывающий в свете, Он и есть свет. И Он может давать людям свет. Потому что Он наполнен этим светом. Мы наполнены этим светом, потому что наполнены Словом Божьим, и мы живем, стараемся жить по Нему. И теперь, когда мы сталкиваемся с людьми, мы можем и мы должны давать им это Слово, которое свет. Если кто-то принимает это, он принимает что? Свет, под который он начинает ходить. А если еще лучше, что ты этого человека привязал к себе, ты тащишь его в церкви, он приходит к тебе часто за наставление. Это получается, как Иисус сказал, кто следует за мною, пусть люди следуют за тобою. Почему мы отбрыгиваемся от людей? Почему говорили, пусть идут к Богу, я всего лишь человек. Кто нам так сказал? Иисус сказал, что мы свет. Иисус сказал, идите за мной, вы будете светом. Теперь наша очередь. Мы должны говорить людям, приди ко мне. Иди, я наставлю тебя, ты будешь во свете. Я передам свет, который имеет от моего брата, Господа Иисуса. А мы говорим, нет, идите к Богу, мы же человеки. Звучит очень скромно, как бы духовно. Это не духовно, это не знание. А вы идете к человеку, а почему не идете к Богу? Надо идти к Богу, а люди, он тоже человек. Иисус тоже был человеком, или нет? 100% человек, но он свет. Он свет. И он сказал, теперь вы свет. Мы должны быть светом для людей.
Слово с благодати должны приходить, чтобы люди задумались. Когда ты говоришь человеком, он должен после тебя, он должен думать, я жизнь живу уже 50 лет, я такой не слышал. А может быть он прав. То есть можно заставлять думать людей. Ты бросаешь Слово Божие, ты объясняешь, человек должен пасть в транс, думать, а как это возможно? А как мне жить теперь? А мы нет. Мы говорим что угодно. После нас и после сатанистов люди не меняются. А когда Иисус где-то проходил, заговорить с людьми ход, час, отметка была. Люди лишались покоя. Они думали, кто это такой? Что за слово? Откуда у него все это? Потому что он свет. Но ты не можешь это сделать, если ты не знаешь Слово Божие. Поэтому читайте Библию и размышляйте над ним. Библию надо читать как? Медленно, внимательно и повторно. И после этого что надо делать? Размышлять, медитировать над Словом Божьим. Иначе свет, который в тебе, никогда не будет светом. Ты будешь говорить с людьми, ты запутаешь их еще хуже. Потому что именно во тьме нету, там только неразборчивость. Там все перепутано, и никто не знает, Мария это кто? Это Матерь Божия или это, как там? Царица Небесная. Все перепутано у народа. Никто не знает, кто есть Мария. Приди ко мне, я расскажу тебе, кто есть Мария, где она сидит сегодня, когда мы находимся на земле. Все написано в Библии. Ну как ты можешь быть, дочка моя, ну как ты можешь быть светом, который спасет людей, приводя их к Иисусу, когда ты ничего не знаешь? 30 минут проповедь для тебя уже дым с ушей входит и ничего не знаешь. Как? Как? И последнее. Вот, когда мы приходим к последнему, значит, огонь приходит. Братья и сестры, Слово Божие содержит в себе жизнь вечная. Это есть Иисус. Аминь. Иисус, вылупляющийся от Отца. В нем в Отце было Слово. Слово был Бог. А потом вышел как жизнь вечная. И когда Он проявил себя как жизнь вечная, Он проявил себя как свет. И все, которые приходят к Нему, принимают жизнь вечную и принимают свет, который Он есть, и становятся тоже свет. Аллилуйя. Теперь, как же проявлялся свет Иисуса, кроме слова, которое Он давал людям как светильник? Твое слово должно быть светильник. Когда ты заговоришь с человеком, человек чувствует, как будто его окунули в свет. Иисус был таким. И мы должны быть таким, потому что мы теперь есть свет. Второе, что еще делал Иисус. Давайте прочтем последнее местописание на сегодня. Мы читаем Евангелие от Матфея, 12 главу, с 27 стиха. Мы могли читать и до этого. Потому что те ребята, которые якобы священники, молящиеся и постящиеся, они на самом деле в духе были жителями царства тьмы. Их звали фарисеи, саддукеи и тому подобное. Внешне они святые, якобы, в кавычках. Молятся, значит, что сатанисты тоже могут поститься. После не делай тебе светом. Иисус будет говорить в Евангелии от Иоанна, что ваш отец кто? Дьявол. Именно они приходят к Иисусу, говорят, чего ты изгоняешь беса, вообще какой силой и какой благодатью. И Иисус сказал, теперь слушайте. Сатана не может изгонять сатану, потому что тьма не имеет власть над тьмой. Кто имеет власть над тьмой? Свет. И он говорит, если я силой Вельзевула изгоняю бесов, как вы говорите, то сыновья ваши чьей силой изгоняют бесов. Поэтому ваши сыновья будут вам судьями. Если же я, Иисус говорит о себе, Духом Божиим изгоняю бесов, то, конечно же, достигло до вас царство света. Что может помочь тебе знать,
что свет твой проявляется, когда она прогоняет тьму. Первое, что символизирует тьму в жизни, это ложь. Скажи ложь. Если ты не можешь разоблачать ложь, ты во тьме сам. Второй. Он сказал, если дети ваши изгоняют кандидата или ребята царства тьмы, значит, они несут. Аллилуйя. Бесы, царство тьмы, не отступается от людей, если не придет свет. Поэтому я немного верующих в России видел, которые могут изгонять бесов. Не видели, немного. Я знаю несколько. Немного. Я слышу, Григорий, там изгоняют бесы. Да, это не то. Потому что бесы уходят. Не потому что ты много умеешь молиться. Не потому что ты умеешь кричать на них. Они смотрят на тебя, они должны видеть, как ты выходишь как свет. Они уходят. Когда ты говоришь, во имя Иисуса, вон отсюда. Он не слышит тебя. Он наблюдает твой голос, высвобождает свет или нет. Как только они обнаруживают этот голос, высвобождает свет, они думают, что их обнаружили. А ворта не хочет быть обнаружен. Поэтому он уходит. Я немногие. Людей видел в России изгоняющих бесов. Во многих местах видел, когда изгоняли беса. Но не многие людей видели изгоняющих бесов. Потому что бес уходит из-за света. Послушайте меня, пожалуйста. И свет, когда она проявляется против царства тьмы, когда она высвобождается, она становится огнем. Вы со мной? Поэтому Бог есть огонь поедающий. Что Он поедает? Он глотает тьму. Поэтому, чтобы демон не почувствовал, что Бог, как огонь, проглотил его через тебя, он должен смыться. Алло? Поэтому, когда мы идем против тьмы, мы идем как свет. И когда мы идем как свет Словом Божьим, если мы правильно делаем все, что я говорил, тогда свет высвобождается. И тогда этот свет становится огнем. Потому что Отец наш есть огонь поедающий. Те, которые наполнены светом Отца, они являются огонь поедающий. Поэтому ангелы, когда они приходят, они стремятся как огонь поедающий. Потому что ангелы окутаны светом Божьим. Они внутри кипят свет. Поэтому, когда они движутся в атмосфере, они блестят как молния. Они огонь поедающий. И когда ты наполнен Духом, и когда идешь против тебя, когда идешь во имя Господа Иисуса, я иду против тебя. Тьма, уходи во имя Иисуса. Когда ты говоришь так, свет твой высвобождается, они становятся огонь поедающий. И демон уходит. Теперь вопрос, как же нам прийти к этому? Как же нам прийти к этому? Для этого Бог сделал нас светом, чтобы прогонять тьму, а весь мир лежит во тьме. Поэтому люди не каются. Даже наши внуки, дети не приходят к Богу, потому что тьма ослепила умы их. Тьма дает им мысли, которые удаляют от Бога. А если мы не возьмемся за эту тьму, мы будем говорить во имя Иисуса, мы идем над нашими детьми. Всякая тьма, которая блокирует сердце наших детей, во имя Иисуса, огонь Духа Святого, свет против тебя. Тогда тьма отступается. Проходит 2-3 месяца. Человек говорит, мама, может быть, я пойду с тобой в церковь. И мы не слышим такие просьбы от детей. Почему? Мы не разрушили тьму. Мы не разрушили тьму. Когда мы не разрушаем тьму, Павел говорит, Бог века сего ослепил всех. Кого он может иногда, скажи иногда, не ослеплять только тот, кто является светом. А если кто является светом, начинает не жить по заповеди Божьей, скоро, очень скоро, даже будучи в церкви, сатана будет продлевать свою руку через форточку, чтобы и его тоже.
Поэтому мы же видим людей, которые в церкви, вроде духовно, но в то же время они ослеплены. Когда в церкви люди ослеплены, начинается разделение. Когда в церкви люди ослеплены, они живут в обидах. То с сестрой ясно, не разговариваю, не дружу. Она здесь сидит, я буду сидеть там, не хочу ее видеть, хотя мы в одной церкви. Это называется, в эту церковь вошел тьма. И когда если этот вопрос не решается, скоро Иисус уходит из этой церкви. А потом проходит время, будучи милостив, он возвращается и делает так. Вы читали об этом? Стучат. Человек, который стучит тебе в доме, он находится внутри дома или снаружи? И Иисус сказал, все стучу. Может быть, кто услышит и откроет. Почему? Не сохранили свет, не ходили во свете. Поэтому позже Иисус устает и уходит. Но из-за любви он надо возвращаться, чтобы дать шанс. И он стучит. Если ты видел сон, что во сне ты слышишь, как будто кто-то тебе стучит в двери, бойся. Скорее всего, в твоей жизни что-то неправильно. Может быть, Иисус уже ушел. И теперь решил вернуться, дает тебе второй шанс. Исправься во всем. Давайте встанем. Вы будете изгонять бесов. Аминь. Вы будете изгонять бесов. Аминь. Свет изгоняет тьму. Аминь. И все, которые во тьме, они должны быть поражены светом. Потому что когда мы идем против тьмы, когда мы атакуем, этот свет превращается в потому что Бог есть свет, и Он есть огонь поедающий. Братья и сестры, огонь – это сильное проявление света. Когда солнце находится у зенита, если ты остаешься там долго, ты чувствуешь на коже, что ожог, потому что огонь приходит. Ты не видишь огонь, ты видишь просто лучи, ты чувствуешь теплоту, но позже ты обнаруживаешь, что тебя обжигли. И когда ты берешь спичку, ты делаешь так, точно такой же эффект будет. Правда? Потому что эти лучи превращаются в огонь. Это свет превращается в огонь. Когда мы, я почувствовал помазание. Когда мы во свете и стараемся, скажи, стараюсь. Скажи, о Бог, помоги мне пребывать во свете. Скажи, о Бог, помогай мне каждый день с утра до вечера и во сне. Помогай мне жить по этому слову. Скажи, о Бог, о Иисус, помилуй меня. Скажи, сын Давидов, помилуй меня, помоги мне, чтобы сохраниться как свет. Будете светом, изгонять тьму, прогонять тьму, побеждать тьму. Будьте светом, проявлять огонь, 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 проявлять огонь. Во имя Иисуса, я иду против всякую тьму, которая атакует мой дух, которая атакует мою жизнь, которая атакует мой разум, которая атакует мое сердце, который приносит мне всякие гадкие мысли, всякие гадкие желания. Я как свет во Христе Иисусе, я иду против всякую тьму, который хочет порабощать меня. Я беру фласк, я беру фласк, я беру фласк во имя Иисуса, во имя Иисуса. Я повелеваю, тьма, вон от меня. Тьма, будь разрушен. Вон, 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 вон из моей жизни. Из моей жизни. От моего духа, от моего разума, от моего сердца, от моей жизни. Из моего дома. Вон тьма, вон тьма, вон тьма, вон. Во имя Иисуса. Скажи во имя Иисуса. Я направляю свет Божий против тебя. Я направляю огонь Божий против тебя. Тьма, огонь, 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 огонь. Во имя Иисуса, во имя Иисуса. Скажи, разрушаю всякое дело тьмы в моей жизни, над моим духом, над моим разумом, над моим сердцем.
над моими эмоциями, над моим характером, над моим телом, над моей семьей. Разрушаю, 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 разрушаю. Скажи во имя Иисуса. Скажи во имя Иисуса. Скажи, разрушаю дело тьмы над моими финансами, над моими деньгами. Разрушаю, разрушаю, разрушаю. Скажи во имя Иисуса. Скажи во имя Иисуса. Скажи во имя Иисуса. Скажи во имя Иисуса. Аллилуйя. Аллилуйя. Если не так, наша брань не против крови и плоти. Мы имеем конфронтация не с внешними людьми. А если есть такой, то они просто инспирированы тот тьмой, который мы не видим. Поэтому, когда мы молимся за людей, мы не молимся против людей, мы молимся против тех силы тьмы, которые инспирируют людей нападать на нас. Поэтому во имя Иисуса мы берем власть над тьмой, мы бросаем туда огонь! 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 Во имя Иисуса! Когда тьма разрушается, мы увидим, что Бог примиряет наших врагов с нами. Скажи слава Иисусу. Рукоплещи Господу Иисусу. Скажи аллилуйя. Скажи аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо тебе, Господь. Аминь. Я благословляю вас, чтобы вы пребывали во свете, и чтобы вы оставались светом, чтобы вы проявляли свет через слова уст, чтобы слова уст наши, ваши были светом, были истинны, приправлены солью, и чтобы когда вы действуете, где бы ни шли, где бы ни молились, чтобы вы знали, что враги не внешние, они духовные, и мы должны идти против них через свет, чтобы всякая тьма была изгнана вон во имя Иисуса. Аминь. Я благословляю, чтобы свет ваш горели так, чтобы тьма сдавала позицию. Во имя Иисуса Христа. Аминь.